По поводу стука двигателя Honda CR-V мотор 2.4, по поводу стука мотора на холодный под нагрузкой. Многие говорят, что это какой-то из агрегатов, паразитный ролик, генератор там и так далее может стучать. В общем, ремень снят, это новый, это старый ремень лежит. То сейчас мы заведем двигатель без приводных ремней, видите, их нет, и посмотрим, сохранился стук или нет. Так, вот у нас загорелись лампочки, потому что в машине неисправны аккумуляторы. Так, и ставим. Ну что я могу сказать, стук остался. Стук остался. Единственное, что мотор теплый, я недавно приехал, как бы он стучал еще сильнее. То есть это дело не в приводных агрегатах, это в самом двигателе где-то подстукивает. Все прекрасно слышно. Спасибо.